Приносит муж домой только что купленный телевизор. На упаковке нарисованы разные знаки. Жена спрашивает: а зачем на упаковке нарисована рюмка? Это значит, что нужно покупку обмыть. Жена говорит мужу: дорогой, сегодня твоя теща звонила. Опять у нее куча претензий. Когда ты ее уже воспитаешь? Это же твоя мама. Нет, моя мама хорошая, я ее знаю. А это твоя теща. В магазин заходит мужик и говорит: дайте мне бутылку водки. С собой? Нет, без вас. Мужик просыпается после сильной попойки и обнаруживает у себя в постели женщину. Ты кто? Маня. А сколько тебе лет? А сколько ты дашь? Да ну, люди столько не живут. На дворе май. По улице идет мужик с Дикого Бодуна. Останавливает его мент и спрашивает: так, куда направляемся? Домой. Откуда? Новый год у друга справляли. Да ты чё? Май на дворе. Слушай, отпусти, а то жена дома убьет. Вовочка спрашивает у отца: пап, а почему мама каждую ночь стонет и кровать скрипит? Ну, Вова, тебе уже 18 лет, пора тебе показать наглядно. Отец Вовочки заводит в его комнату девочку на час и говорит ей: моему сыну уже 18 лет, пора ему бабу попробовать. И оставляет их в комнате одних. Девушка ложится на кровать и у Вовочки спрашивает: ты знаешь, чего я хочу? Нет. Тогда девушка раздевается. Ну а теперь понял? Теперь понял. Ты хочешь всю кровать на ночь загробастать.